В ефірі Бесарабія ТВ новини в студії Олена Маливан. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. 19 грудня в Білгородністровському відбулось урочисте відкриття головної ялинки. А у Ізмаїлі пройшли народні гуляння. Святковими вогнями засяяли новорічні дерева у Болграді та Одесі. Мешканці білого міста на Дністрі 20 грудня йшли до мера на прийом. Депутати Ізмаїльщини прийняли бюджет на 2017 рік. З яким незвичним проханням звернувся до резиденції святого Микола я герой нашого сьогоднішнього сюжету дізнаєтесь наприкінці випуску. Про це та не тільки дивіться далі більш розлогіше. 19 грудня у Білгородністровському відбулось урочисте відкриття головної ялинки міста. Біля новорічної красуні зібрались і дорослі, і малеча. Розважали гостей традиційні дід Мороз зі Снігуренькою. Подробиці у сюжеті. Ввечері 19 грудня в Михайлівському сквері Білгородністровського лунала музика, і було чутно веселий дитячий сміх. Саме в день святого чудотворця Миколая урочисто відкрили головну ялинку міста, біля якої і планують провести новорічну ніч. Побачити пухнасту красуню. Прийшло чимало городян, які разом з дідом морозом та снігуренькою водили хороводи. У всех зі святом, да запросили на народные гуляния у новорічну ночь, заступник мэра білого міста на Днестре Галина Архипенко. Мы открываем и зажигаем главную йогу нашего города. Обычно действие проходило возле исполкома, но вы знаете, что сейчас там зеленые насаждения, и вот мы установили елочку здесь. новогоднюю ночь приглашаем всех сюда, потому что с часа ночи до трех здесь будет грандиозное шоу. Вот здесь будут артисты, будут пляски, будет фейерверк. Приходите все, все. Присутні городяни були задоволені святом з гарним настроєм. Усі повертались додому. Та як ж деяких з них у повітрі вже вітає запах свята очі красива йолочка. Спасибо за праздник. Дякую за праздник, да. праздник. Дякую за праздник. хороший З ваші впечатлення о праздники, о йолки наші главної йолки міста? Красива йолка, хороше настроєння. Спасибо. Уже отримали такий вот заряд новогодній. Получаем, получаем. Традиційним раз, два, три ялинка гори новорічна красуня засяяла різноманітними яскравими вогниками. Ось так у Білгородністровському відкрили головну ялинку міста. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. В Одесі святковими вогнями засяяла головна ялинка міста. 19 грудня, в день святого Миколая, на Думській площі розпочались перші святкові заходи. Там же встановлено казкове містечко, різні фігури, в основному тварин і запалених ліхтариків. Як повідомили у прес-службі Одеської мерії, на урочисте відкриття новорічної красуні прикрашеною яскравою ілюмінацією зібралися численні одесити і гості міста. У святковій церемонії взяли участь понад 300 дітей та святий Миколай. Для присутніх приготували багато радісних моментів. Приводів для посмішок і веселощів дитячі художні колективи представили театралізовану музичну композицію Святий Миколай іде, Новий рік і різдво за собою веде і концертно-розважальну програму. Діти, які прийшли на свято, отримали солодкі подарунки від міського голови. У столиці Придунав'я народні гуляння на різні свята стають доброю традицією. Цього року городяни разом відзначали прихід весни, масляну. Івана Купала день міста. І ось настала черга зимових предноворічних свят. 19 декабря тысячи жителей Измаила собрались, чтобы отметить День святого Николая на площади Победы. Она сверкала праздничным убранством. 12-метровую елку, кроме новогодних шаров, украсили игрушками со светодиодами. Шары меняли цвет и падали звезды-метеориты. На полянке перед голубыми елями стояли золотистые олени, а над всей площадью яркими огнями сияли светящиеся гирлянды. Начала свою работу и новогодняя деревня, где измальчане могли согреться ароматным глинтвейном или чашечкой кофе, а также купить сувениры. Гостей приветствовали городской голова Измаила Андрей Абрамченко, народный депутат Украины Александр Урбанский и глава Одесского областного совета Анатолий Урбанский. И сегодня в День Святого Николая я хочу поздравить в первую очередь малышей. Это ваш праздник. Взрослых, которые могли бы сделать все, чтобы дети были счастливы. С праздником вас, дорогие друзья! Ура! Для нас с братом этот город стал уже второй родиной. И я хочу вас всех в первую очередь поздравить с праздником день Святого Николая. Я уверен, что все дети слушали себя очень хорошо, и поэтому Святой Николай и всех поздравил с этим праздником. Хочу пожелать всем деткам, чтобы сбывались все ваши мечты. Все, что вы не загадывали когда-либо Святому Николаю, чтобы оно у вас всегда ночью оказывалось под подушкой. Вот. А родителям, в свою очередь, хочу пожелать такого, чтобы ну, получалось у Святого Николая, все-таки под подушку класть, даже дети загадывали. Праздничную программу подготовили коллективы Дворца культуры. Его ведущие поддерживали и создавали хорошее настроение у гостей. Измальчане поделились с нами своими впечатлениями. Нам понравилось, очень классно. Мне тоже понравилось. Здравствуйте, все очень шикарно, мне очень нравится, море эмоций, все очень круто, очень красиво. Елка шикарная, плюс олень, очень классно, нам очень понравилось. Вот так, в сиянии праздничных огней и с замечательным настроением жители и гости Измаила отметили День Святого Николая в декабре 2016 года. Галина Величка, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия Тв. Масові гуляння пройшли в День Святого Миколая у Болграді. Як повідомили кореспонденти інформагентства Траса Є-95, на центральній площі міста запалала яскравими кольорами головна новорічна ялинка. Діти різного віку разом з королевою зимою, Дідом Морозом і Снігуренькою водили хороводи, співали пісні і грали. Дорослих же цікавило питання, що за будиночки встановили навпроти ялинки. З'ясували, що в цьому році на площі вперше пройде новорічно-різдвяний ярмарок. На його відкритті працювали поки що два торгівельних павільйони. Ближче до нового року обіцяють заповнити всі прилавки різноманітними товарами. Відремонтувати дороги, дахи, провести освітлення, допомога житлом багатодітної сім'ї. Жителі Білгородністровського з різними питаннями та проблемами йдуть на черговий прийом до мера. На ньому побувала і наша знімальна група. Детальніше дивіться далі в сюжеті. Даже несмотря на предновогоднюю суету и праздники, у мэра продолжаются обычные рабочие будни. В кабинет один за другим заходят горожане с различными вопросами. У кого-то проблема со здоровьем, необходимо деньги на лечение. Кто-то просит отремонтировать отдаленные от центра улочки, где годами не ступала нога ремонтников. Я неоднократно обращался к переулку 30 лет победы. Вон. Все тут и мэры, и эти, все дают только это, все отписки никто не делает. Я имею автомобиль с ручным управлением. Проехать ни по терраспольсту, ни по переулку 30 лет победы невозможно. И Нановский приезжал, и Доценко приезжал, и, и там все это самое, все это, знаете, да, да, вот написали, отписали будет, и никто ничего не делает. Там никто улица Тираспольская на следующий год. Она не могла быть отремонтирована в этом году, поскольку проекта не существовало на ремонт данной улицы. На 2017 год улица Тираспольская включена в общий список по капитальным ремонтам, которые будут проводиться в районе Переможного. Если депутатский корпус поддержит, значит ремонт улицы Тираспольская начнется в следующем году. Это то, что я могу сказать. В ужасном состоянии переулок десантников, рассказывает Михаил Алексеевич. Вдобавок ко всему отсутствует освещение. Мужчина неоднократно обращался в горсовет и в благоустрий за помощью, но конструктивного ответа так и не получил. Михаил Алексеевич, вот у нас сидит Игорь Викторович. он готов с вами уже выезжать и определить объем работы. Отсюда прям с вами нет. едет. Он обманывает, он пишет, что не могут машине заехать средства. Могут... Вот я тоже говорю об этом. Мы только что с ним говорили, потому из-за того, что он обманывает, он сейчас садится вместе с вами в машину едет и едет и решает вопросы с фонарями и с подсыпкой. А вот эта женщина пришла на прием к мэру едва сдерживая слезы. Многодетная мать после развода с мужем лишилась собственной крыши над головой, приходится арендовать жилье. С 2010 года она стоит на квартирной очереди. Все, квартирная очередь стоит, и ничего учить, в городе да, не, не строится. Если бы в городе э, было какое-то хотя бы строительство, или, ну, или ну, не какое-то, ну, а такое, как в Ильичевске, например, понимаете, то квартирная очередь бы двигалась, бы и люди бы, конечно, получали, был бы какой-то хотя бы шанс в ближайшем будущем. Поскольку у нас очень большая проблема с жилищным фондом, и снять квартиру в Белгороде намного сложнее, чем в Одессе, например то поэтому люди ставят свои условия. Там, вот нам, мне надо, там, чтобы детей вообще не было, например, или еще что-то. А это из-за того, что нет, стоит жилищное строительство, ничего не строится в городе сколько лет уже. Все вот с этим связано. Неоднократно горожане жаловались и на проблемы ЖКХ. Те дома, которые обслуживают сотрудники ЖЭО, не всегда получают должное внимание. К примеру, по улице Франко. Здание уже более 20 лет. За это время накопилось немало проблем. Кровля течет, течет, течет так течет, что стены мокрые, потолки мокрые, а главное – замыкание. В отношении проводки прямо сейчас, если с вами будут электрики, абсолютно. если есть какая-то опасность, мы немедленно все устраним. Это раз. Второе для ремонта крыши полноценного нужна вышка. Мы уже говорили предварительно нам помощь, то показать в 38 восьмом доме. Если жильцы не готовы поучаствовать, потому что у нас дополнительные серки там по городу есть и остальные. И жильцы з 38-го дома из других дома тоже участвуют. подставляют причем давайте Татьяна Карпенко, Віталій Солодухин, Бесарабія Тв. В селі Бритівка Білгородністровського району на місці пожежі знайшли труп людини. 19 грудня о 23 годині 53 хвилини до 16 пожежно-рятувальної частини міста Білгородністровський надійшло повідомлення про те, що за адресою адресу Білгородністровський район, село Бритівка, вулиця Чкалова, 23, загорання в будинку. Прибули пожежно-рятувальні підрозділи до місця вилуку годин 4 хвилини. Пожежа була ліквідована 00 годин 24 хвилини. В осінній пожежі приймали участь у дне відділення 16-ї пожежно-рятувальної частини. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено стіл та покриття підлоги на загальній площі 4 метри квадратних. На місці пожежі було виявлено загиблого, це син господарки, який тимчасово не працював. Причина пожежі це наобережність при палінні в нетверетому стані. Кінець року час підбивати підсумки і будувати плани на майбутнє. У цей час по всій країні представники місцевої влади обговорюють і приймають бюджети, які допоможуть втілити ці проекти в життя. Галина Величко з подробицями з Ізмаїла. 19 декабря состоялась 14-я сессия Измаильского районного совета 7-го созыва. В ее работе приняли участие председатель райсовета Василий Антонюк, его заместитель Алла Данукалова, глава РГА Валентина Стойкова и, конечно же, народные избранники. Во время пленарного заседания депутатский корпус рассмотрел 19 вопросов предложенной повестки дня, а также дополнительные. И самый важный из них о районном бюджете Измаильского района на 2017 год. Сперва заслушали доклад начальника финуправления Измаильской РГА Марины Стоиловой. 19 декабря особо отметили тот момент, что бюджет нашей страны пока не был принят. Поэтому главный финансовый документ из Измаильского района формировался на основании тех показателей, которые были направлены к обменам Верховную Раду на рассмотрение госбюджета во втором чтении. Предлагается утвердить объем доходов районного бюджета на 2017 год в сумме 316 миллионов 744. 000 из которых наши собственные налоги и сборы будут составлять 34 миллиона 422 тысячи. И межбюджетные трансферты – это целевые дотации и субвенции из государственного и областного бюджета – будут составлять 282 миллиона 333 тысячи. На 2017 год планируется получение базовой дотации из государственного бюджета в сумме 23 миллиона 639 тысяч. Кроме того, с государственного бюджета будет выделяться у нас освитная субвенция. Ее объем по сравнению с 2016 годом увеличен на 2 миллиона и будет составлять 67 миллионов 567 тысяч. Согласно предполагаемым изменениям, которые будут внесены в бюджетный кодекс, данную субвенцию мы сможем использовать только на заработную плату педагогов школ.

на компенсацию, так скажем, районного бюджета по школам и по здраву. В следующем году государственного бюджета предполагается новый вид конфетов. Это дополнительная дотация на школы и здрав. Ее объем составит 25 миллионов 420 тысяч. Обсуждались также собственные доходы районного бюджета, расходы на питание детей, финансирование здравоохранения, содержание учреждений культуры и спорта и многое другое. В целом, расходы на 2017 год планируются на уровне доходов, то есть 316 миллионов 744 тысячи гривен. Глава Измаильского райсовета Василий Антонюк отметил, что проект подготовлен качественно. Над этим проектом бюджета працювали и Районна державна адміністрація в особі от Марини Миколаївни і апарат районної ради, всі комісії. Я вважаю, що дуже підготовлений е, проєкт качественно. Якісно і солідарно. Якісно і солідарно. І я прошу проголосувати і підтримати його. Після цього бюджет з района району на 2017 год присутствующие депутаты депутати поддержали єдиногласно. Галина Вірічка, Игорь Коц, Ізмаїл, Вісарабія ТВ. Не обійшли святкові дні без трагічних випадків. У Одесі поліцейські затримали чоловіка, який під час сімейної сварки вбив свою дружину. Працівникам київського відділу поліції викрито чоловіка, який позбавив життя свою дружину. Під час конфлікту що виник між подружжям на ґрунті ревнощів, чоловік наніс дружині, чисельні удари руками, а також дерев'яним табуретом в область голови та тіла. Під отриманих травм одеситка померла на місці. Чоловіку повідомлено про підозру, учинені правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Умисне вбивство Кримінального кодексу України, підозрюваного заарештовано, розслідування триває. Правоохоронці шукають водія, який потрапив у ДТП. Вночі на 20 грудня прикордонники відділу Степанівка Білгородністровського загону помітили автомобіль, що рухався вздовж рубежів України. Аби перевірити автівку, відправили групу реагування. Прибувши на місце, правоохоронці безпосередньо біля державного кордону виявили машину Нива Тайга. Вона була перевернута та лежала на даху. До місця ДТП викликали поліцейських. Попередньо встановлено, що водій не постраждав. У зв'язку з Желедицею він не впорався з керуванням. Однак на місці події водія не опинилося. Оглянувши місцевість, правоохоронці з'ясували, що він прямував в бік українського населеного пункту. Авто було без номерних знаків. Будь-яких предметів, заборонених для переміщення, в ньому, не знайшли. Машину доставили до відділу прикордонної служби. Тривають заходи по встановленню осіб, причетних до події. 19 грудня у Морозлівському НВК першого ступеня зустрічали святого Миколая. Свято за підтримки батьків організували вчителі та учні школи у вигляді літературно-музичної композиції. Почалося дійство виступом завідуючої, яка привітала присутніх із початком новорічних та різдвяних свят. Учні третіх та четвертих класів розповідали вірші, співали пісні і танцювали святкові хороводи. Прийшов в гості і святий Миколай, який привітав дітей і веселився разом з ними. До цієї зустрічі діти підготували малюнки та листи з побажаннями. Закінчилося свято подарунками, а саме з солодощами. Про це повідомили кореспонденти інтернет-видання 04849. Для Білгородністровської школи інтернату номер 10 День Святого Миколая ознаменувався не тільки традиційними для таких випадків солодощами. Його вихованці підготували святковий концерт, задоволені обличчя, чудовий настрій і особливі гості з подарунками. З подробицями Наталія Чеботар. Улыбки, аплодисменты и, как положено, отчет о хороших поступках, совершенных за этот год. 19 декабря по случаю Дня Святого Святителя Николая Чудотворца в Белгороднестровской школе интернат номер 10 прошел праздничный концерт. К нему и воспитанники, и преподаватели подготовились основательно. Мы готовились где-то недели две. Мы учили песни. Мы даже спать не ложились, пока не выучили. В этот праздничный день воспитанники школы-интерната пели и рассказывали стихотворения. Кроме этого, они подготовили небольшие сценки и кукольное представление. Ну, сегодня такой чудесный детский праздник, День Святого Николая. Мы хотели донести до каждого ребенка, что мы как бы, мы хотели, чтобы их детство не заканчивалось. Вот это вот состояние праздника души оставалось у них подольше. Поэтому у нас были задействованы от мала до велика. То есть с начиная там с первого класса до девятого у нас все участвуют, все участвуют с удовольствием. В актовом зале школы царила атмосфера настоящего праздника. Ребята рассказали своим друзьям и одноклассникам о истории жизни самого Николая, о народных приметах этого дня и обрядах. И самое главное, они знают, каким человеком необходимо быть, чтобы чудо свершилось. Юмористические сценки об огненном злодее и о корыстной цыганке были как никогда уместны. Я в роли черта. Что делает черт? Вот, черт должен ну, забирать все подарунки, ну, делать плохое. Да, мешать празднику, чтобы этот праздник не состоялся. Я сегодня была родственной. И я пыталась, не надо быть настолько жадным, как цианка Надо все помогать людям и не получать скорость цели взаимно. Человек должен быть, я, как я понимаю, добрым, искренним, отзывчивым. О Дне Святого Николая здесь знают все, ведь среди зимних праздников этот один из любимых детворой. Это время, когда исполняются самые заветные мечты и желания. Известно, что чудотворец всю свою жизнь нес людям добро и милосердие. Для детей он почетный охранник и всегда приходит с подарками. Героев праздничной интермедии посетил и самый главный гость. Щоб життя було солоденьке, я вам приніс подарунок. Цьому мішкі цю цьому. Ось і мішок. А що тут за мішок? Ще одні подарунки? Так, так. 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 О, який тяжелий мішок, так? Кроме сладких угощений от Святого Николая, ребята получили подарки и от мэра города, и от военнослужащих Белгороднестровского погранотряда. Они пожелали детям настоящие сказки, здоровья и осуществления самых заветных желаний. Дорогие детки, шановные, мы уже на первый раз у вас приезжаем. Благодарим э, вам за, э, за цей выступ, который нам подарил ваши позитивные эмоции, ваши э, Іскрені ваші такі побажання, які можна побачити через ваші посмішки. Знак від наших військовослужбовців, прикордонників, як які зараз на кордоні виконують покладені них завдання. Ми також вас вітаємо з Днем Миколая. Ми з вами не прощаємось, я вам говорю до побачення. Наталія Чеботар, Анатолій Укінчук, Вісарабія ТВ. Ми вже розповідали про те, що в Білгородністровській фортеці 17 грудня відкрилася резиденція Святого Миколая. Дітлахи приходили до чудотворця з різними побажаннями. Серед них був і герой нашого наступного сюжету. І у нього своє прохання, про яке знає Тетяна Карпенко. День Святого Николая открывает череду зимних праздников. Милосердие чудотворца ко всем, кто приходит к нему с просьбами, стало причиной появления доброй традиции – просить у него не только подарки, но и помощи. Проснувшись рано утром, малыши спешат заглянуть под подушку и найти гостиниц. Но у Вячеслава, героя нашего сюжета, немного другая история. Именно она побудила его прийти в Белгороднестровскую крепость, в резиденцию святого. Искренне веря в чудо мальчик перешагнул порог. В субботу я пошел к святому Николаю. Когда открылась резиденция, я пошел самым первым. И я попросил у стола Николая, что у меня есть дома собака, она очень сильно больна. И я у него попросил, чтобы... Он помог как мне, как бы мне ее вылечить, чтобы она здоровая была, чтобы она опять начала ходить. Я очень хотел бы, чтобы она выздоровела. Надежда, что Варда будет жить, так зовут верного друга мальчика, ни на секунду не покидала его. Он каждый день за ней ухаживал, видя, как ей трудно. Услышав эту трогательную историю, в резиденции святого Николая решили постараться осуществить сокровенное желание мальчика. Вообще у собачки две проблемы, две отдельных проблемы. Они как бы вместе идут, но они отдельных. Первая проблема – это у нее порез задних конечностей. То есть она на них не может встать. Она чувствует боль, она их чувствует, она ими шевелит, но встать на них не может. Вот это особенность больших пород собак в возрасте. Связано это чаще всего с проблемой в позвоночнике. Это одна проблема, и с этой проблемой, ну, как-то они еще могут жить. Но у нас еще есть вторая проблема – она не ест. Она рвет у нее рвота, это она хочет есть, она пытается есть, она все вырывает. Это отдельная проблема. Для этого мы сейчас делаем анализы и будем точно знать. Если анализы будут хорошие, будет смысл двигаться дальше в плане позвоночника. Если анализы будут плохие, ну, сразу мы будем, конечно, все-таки стараться восстановить ее аппетит. Это то, что угрожает жизни и прямо сейчас. Покинув на короткое время клинику, доверив Варду отцу и доктору, Вячеслав снова пришел в резиденцию к святому Николаю 19 декабря. А чому ти такий сьогодні щасливий? У мене у мене забрали варде на лічення її лікувати. Ух, так значить, мрії збуваються. Значить, все, що ти загадав у святого Миколая, все збувається. Значить, вірить потрібно в ці чудеса. Я вірю. Я хотів сказати дуже дякую. В день може збитися мечта і произойти чудо. Даже небо благосклонно к тім. В чем сердце живет искренняя вера в лучшее? У нас открыта резиденция Святого Николая. И я хочу сказать, этот праздник вообще сам Святой Николай. Он покровитель детей. Он всегда воплощал желания детей. То есть сегодня дети приходят к нам в резиденцию Святого Николая со своими желаниями. Они загадывают. Они общаются и вот у нас такая интересная история, когда мальчик один из первых, который пришел, который поверил, пришел к нам в резиденцию, он ждал открытия, он пришел очень рано утром, ждал открытия и вот случилось чудо, в принципе такая вот такая интересная история, когда у него было желание одно, чтобы его собака, его собака, которая заболела, она ее начали лечить и чтобы она выжила. Это праздник, когда именно мечты и именно желания, они должны и несмотря на то, что там сложная ситуация в стране в целом сложная ситуация где-то, но э, мы все остаемся детьми и мы должны верить в эту сказку и мы должны верить в чудо и я думаю, что оно сбудется. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукянчук, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини дня, що минає. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18.00 на телеканалі Бесарабія ТВ. В студії буде працювати Микола Юшкевич. Усього вам найкращого та бережіть себе.